Дорогие мои, сегодня 1 грудня. И что в тот день европейцы? Очевидно, отбираем адвент календажи. А я есть Ольга Глаголева. Учеком проводил вам, в эмигровал вам с Два и пол рока тему с родином и котами. И тут же оповедом о жизни в России и в Польше. На лихербатке вы сейчас канал и Хочь мы. Этот адвент календарь я вам в презенте от моей цурки. И постановил что будет сегодня отвож... отверстие окенки для вас. Будем мы и гадать наружно чематы. И сегодня поразмовляем о традициях. Традициях новорочных, традициях боженородзеневых. Бо в России никогда, никогда не было, я тегу не видела, и то, то другой только календарь в моем жичу адвентовый первый был, в в прошлом году цурка дала в презенте календарь. то где есть такие малые такие видео на этом канале, я открывала его, что день, этот адвент календарь. и то было, как бы для меня как, ну я то не неспад, неспадянка, я и что-то такое, что я никогда в жизни не делала, потому что не имели мы такой традиции. И, пожалуйста, напишите в комментариях, че вы, например, в родительских временах имели еще такую традицию с этими адвент-календажами, или нет. То действительно, очень мне еще она понравится, эта интересная традиция, что каждый день мы должны отвежать эти окенки и так Латвии мы ждем на Боже нарождение. Але те раз, друзья мои, в России тоже есть такие адвент календарь, что я прочитал, бо ну вече сами же спредавцы робим пенёнзы на Божьем народзене, на Новом Року, на Сильвестре. И, очевидно, они вымышляют шиски такие жечи, чтобы я бы до, до себе люди. И теперь тоже в России есть адвент-календарь. Али видите, что? Как мышлите? Или там есть окенок в тех адвент-календажах? Никто вообще не догадается. Чуджещи еден. По илощи дней в грудню. Бо не швентуге мы необходимы божегу народзения в грудню. Обходимы щедмегу стычня. И щедмегу стычня обходим не в шистке. Только, может быть, остатник двуджести лат стали обходить так, чтобы с початку не было бога не было. Nie, nie było, była tylko, przepraszam, partia komunistów. Ja nie wiem, czy poprawnie ja mówię, czy nie. A teraz wszyscy chodzą do cerkwi, którzy byli komunistami, z początku nie wierzyli w Boga. Wszyscy teraz wierzą.

Nie robią ten... Для мене то не, не зрозуміло. Боже, народження теж, для, ми не обходилися, ми в моєму дитинстві не були, не обходилися ми Божого народження, для того ми не маємо жодних традицій, таких як ви тут, такі мачі традиції теж. І не прошу, чи обходили обходилися ви Божого народження в часах радецьких? Ми ж так, але чекаві. І чи була заброньона церква, чи був заброньон костюл в тих часах радецьких? І Терас. Терас Тралодам. Идем мы до того адвент календажа. Трох я тут его ушкаджил уже, бо хотел вам его отверать, але не удалось и срубил в такой способ, шепрашем. То календаш от э, Дуглас. Я, я просил он цурки, тен, кален... ну не тен, а от этой фирмы Дуглас, то с косметиками. Я так мыслю, что с косметиками. И, друзья мои, тадам! выглядит он так. Единка, единка, единка. Где-то то, то, единка. И я хочу... В прошлом году я открывал он так, что я не видела, что там есть. Терас я тоже... Спробую... Спробую то отвержать. I co tam, co tam? To na jakiś, jakiś, myślisz, że to jakiś krem. Czy zgadać? O! Drodzy moi, zobaczcie! Teraz przeczytam, co to jest. To jest, to jest bodziwosz. A, to ziel, ziel pod prysznic. Pod prysznic. Tak. Płyn do mycia ciał. No, to samo. Вот так он выглядит. Он да еще забачить, как он пахнет. О, о сухачи. Такий, как бы, аромат, такий запах, как... Как на хер... Нет. Барза сухачи, то... Я бы хотела так ромить, чтобы... Жиб он и такие база пенькный, смачный аромат, если можно так в аромате поведеть, не вем, что то есть, трохи такие, как бы зеленые хербаты, трохи, а, написано бергамот, а, бергамот и с и соль, и, и солем, пахнет база смачно. Прошу барцу. И напишите о своих традициях, и, о, и чи обходили вы Божьи народзения в часах родецких, и кеды появились в Польше Адвент календажи и до споткания в наступном фильмику. На разе.